Так, кухня у меня, конечно, не чистая пока что, но я сегодня займусь этим. Все будет блестеть. Так, у меня есть суп. Буду есть, доедать. Да, без супа тяжело. И у меня есть второе. Но позже я покажу, что я сделаю сегодня с этим. Сейчас смотрю Ивлева, да, как он готовит савдеповский гуляш. Вот я хочу сделать гуляш, хочу сделать лагман. Лагман я, кстати, уже умею нормально готовить, мне прям по кайфу. Вот, гуляш будет с чем-то чечевица и картошка. И так хочу, чтобы было и половинка чечевицы, половинка картошки. Вот, сделаю суп, взял суповой набор. Так, и сделаю запеченную курицу. Короче, план такой. Это еда мне на неделю. Да, на неделю хватит. Такие вот дела. У холостяка. Ну чё, готовлю гуляш. Я не знаю, сколько мне надо мяса. Посмотрела Ивлева. Савдеповский гуляш мне понравился. Я помню эти вкусы. Так, ну, наверное, еще добавлю половиночку. Думаю, мне хватит на пару дней. Предложение следует. Ну что, процесс пошел. Сначала делаю корочку. Все, как сказал Ивлев. Мне нужен савдеповский гуляш. Единственное, что у меня нет томатной пасты, но я думаю, это пойдет. И лук у меня другой. Какой-то нашел, не знаю. Пойдет, короче. У меня будут небольшие изменения. Так, прошел час тушения. Что-то там начинает быть похожим на гуляш. Что мне осталось сделать? Эту, как не знаю, как она называется, что придает такой оттенок гуляша. Главное комочки убрать. Все, скоро будет готов.